Выбор для себя такой вариант мира, который бы нас устраивал и который бы обеспечивал на длительную историческую перспективу спокойствие для нашей страны. Да. Нам ничего чужого не нужно, но, но мы свои, свое не, свои, не отдадим. Свои не отдадим. Путін так сильно розпинався, що не піде на жодні територіальні поступки, що схоже втратив відчуття реальності. Постоянно вони повторяли та пізділ, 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 значить, мирне соглашення, вот, яке там звучало. Ба більше на ці його заяви відреагували навіть у Трампа, якому до слова це попри його риторику останнім часом не дуже сподобалося. І сенатор республіканець Лінсі Грем у соцмережі ікс написав, що Путін публічно виступав з зухвало та опирався заявам президента Трампа. І додав: якщо Путін відмовиться серйозно сісти за стіл мирних переговорів, він сподівається і очікує, що президент Трамп таки запровадить більше економічних санкцій проти банківського та енергетичного секторів Росії. Ну а за необхідності навіть застосує масштабні тарифи. Во Львові кав'ярні скороса не міра. И так далее. Я, не, я не могу сказать, что мне это, например, тоже там нравится. Да. Я тоже иногда задаюсь вопросом медоколе. Это, это когда эмоции, да. наше осознание, да, вот этого вот милосердия и понимание, что хорошо, что плохо, причем на самом глубоком уровне, оно же воспринимается с той стороны, не то что как слабость, да, а оно хорошо да, но это же русские, да, они же гуманисты, они никогда с нами не поступят так, как мы бы хотели поступить с ними. И этим тоже, конечно, пользуются, поэтому вот переломить вот это вот, да, вот отношение и к нам, и понимание. То есть у нас сейчас вот уникальная возможность, когда мы показываем, что, ребята, да, мы очень добрые, мы очень терпеливые, мы очень гуманны, мы очень милосердны, все как завещал, да, боженька. Там иногда, когда там бывают ситуации, вторую щеку подставим, хотя я тоже не приветствую такую линию поведения. Но вот мы не тронем, наш, нас не тронут, да? вернее нас не тронут, мы не тронем, а коль тронут, спуску не дадим. И вот это вот жесткая такая вот последовательная наша позиция. То, что там у них відбувається, это я про відносини между Москвою и Вашингтоном, потому что вчера было потепление, а сегодня снова повіяло холодом ему не сдалось но кстати сегодня вот я с пяти утра внимательно слушал трампа знаете я вот прямо скажу что молодец такое ощущение что он просто нашу передачу смотрит то есть какие-то моменты ну, ну просто молодец то есть такого удара по западному миру по всем представлениям ну по-моему давно не было Все стабільно. Роти Путіна продовжують вилизувати Трампа і все ще зневажають та ненавидять Європу. І на цьому тижні у міжнародних відносинах без змін, приміром московити ніяк не відійдуть від саміту ЄС, який 6 березня відбувся у Брюсселі. І рупори бункерного, які говорять, що не бояться Євросоюзу, насправді дуже панікують, коли країни ЄС об'єднуються щоб допомогти нам боротися з російською армією. більше президентка Европейской комиссии Урсула фон дер Ляйен представила план переозброїти Европу, который позволит мобилизовать близько 800 миллиардов евро оборонных витрат Европы та допоможет посылать поддержку України. Европейцы отказываются от климатической повестки, у них иная повестка, они готовятся к войне, они собираются выделять 800 миллиардов долларов дополнительно на эти расходы. Откровенно идет эквилибристика и жульничество, то есть они собираются эти расходы убрать за пределы бюджетных расходов, потому что это, очевидно, нарушает все их собственные нормативы по бюджетированию, там есть очень жесткие лимиты, а теперь они говорят, а давайте мы сделаем вид, что эти оборонные расходы, ну, они как бы не считаются, и у нас все сойдется. И такие люди, как Урсула фон Ден на полном серьезе вот такие экономические инновации предлагают. А эти же самые люди нам годами говорили, что военные расходы – это ужас для экономики что они не рыночные, они не создают дополнительной стоимости, что пушки вместо масла. И теперь на голубом глазу про масло забыли, одни пушки, одни пушки, готовимся к войне. И э, еще раз подчеркну и на этом завершу, что я все-таки искренне надеюсь, что граждане Европы, хотя мы часто эту тему поднимаем, почему европейцы молчат, это отдельный сюжет, но сейчас э, речь идет об их жизнях, и это даже не про деньги, хотя это и про деньги тоже, но это гораздо больше, чем про деньги. И то, что говорит Макрон, то, что говорит Урсула фон Ден это чистое безумие, которое до добра, естественно, не доведет. На шоу Соловьева пропагандисты слив теж не подбирали. Постоянно они повторяли этот пиздил, пиздил, пиздил значит, мирное соглашение, вот которое там звучало. Я надеюсь, нас дети не смотрят. Нет, ну, они все время говорили. Ну, было, ну, я, еще... я понимаю. А, на его. особенности русского языка. Ну, извини. <с <с да, я, я Из слов не Не все поймут пис, дил, а, как, как надо понимать. Ну, так они всюду говорили, постоянно рассказывая. Некоторые подумают, что речь идет об этом мирном герцоге, который пис, дюк. Вот. Но в итоге... Ну, это не мы придумали. Зеленский, делал пис, дил. Только с шутки шутками, но я так понимаю... Погрози как як розумієте, теж були. Ну, куди ж без них и без гори звісного гарешника, яким телевізійні московські блазні продовжують брязкати. Ну, на самом деле, все, що происходит, это говорит о том, что в Европе потеряли страх к нам. Они настолько сейчас самооблучились вот этой пропагандой. Пора орешникам все засеять. Поэтому, что бы мы ни делали, как бы мы ни наносили удары, как бы мы ни... Двигались вперед. Страха не прибавляется у европейских, у прибалтийских, потому, что, ну, при бьем. потому да. что там это не ощущается. Через телевизор это не передается. Все-таки какая-то какая более динамичная, значит, кинестетика у них должна появиться. Да просто там. долбануть, скажем, по заводам Rain Metal, и все. Только, как сказать, немцы выпросят скорость. Нет, то есть вообще проблем нет. Сказать, товарищи рабочие, немецкие рабочие, не приходите на вашу работу с 7 до 9. Потому что 8 у вас орешник. А в 10 приходить будет не Ну, будет. А в 10 придите соберите останки. Владимир Рудович, ну сейчас, когда американцы окончательно разругаются с европейцами. Да, хотя тоже долбанял. не надо себя, еще может все и назад отыграться, если будет. Но высокие вероятности, что. Письмо, которое было написано Ермаком от имени Зеленского, опубликовано, только усугубит проблему. Они втянули европейские нарративы в обращение к Трампу. Это вообще нельзя было делать. То це оскорбітельно для Трампа. Тобто вони намагаються обманути Трампа. То Трампа тебе тим не так трактувати. Тут я одразу пригадала, як Росія намагалася запустити по Україні другу балістичну ракету Арішнік, проте вона вибухнула на російській території. Тож курям насміх, усі ці їхні погрози поїхали далі. вылез из заявы и кремлевской торган Песков, который вот так прокоментував нынешнюю политику Украины ЕС. Мы видим, что Евросоюз сейчас весьма активно обсуждает тему милитаризации ЕС, развития именно оборонного сегмента. Это процесс, за которым мы пристально... Наблюдаем, потому что Евросоюз позиционирует Россию как главного противника. То есть вся вот эта вот милитаризация, она происходит в основном против Российской Федерации. Это, конечно, потенциально может быть темой для нашей глубокой обеспокоенности и для того, что возникнет необходимость принятия соответствующих ответных мер для обеспечения нашей безопасности. Слушайте, лучше бы они так оперативно и буквально один поперед одного рассказали про то, что в них у войске происходит, бо там то неспокойно. Там происходит беспредел. Я вам уже это рассказывал, я это беру не с неба. Понимаете? У меня есть ребята, которые там Будучи находятся, с которыми я поддерживаю связь 24 на 7 Элементарно, я не беру с каких-то там даже Источников информацию Мне достаточно того, что я общаюсь Источники тоже показывают много чего Телевизор... Многие я до сих пор Кстати, вижу, встречаю людей Которые верят Коробкам цветным, телевизорам Я вообще Открою еще раз тайну Для всех, кто это не знает Кто верит только телевизорам, понятно там по телевизору показывают, какие потери именно Украины со, э, с той стороны. Про наши ничего не говорят. Так я вам скажу, с нашей стороны очень потери. И даже вам скажу так, с нашей, с российской стороны потерь больше, чем с украинской. Я думаю, это ни для кого, как бы не секрет и так далее. Ну да, с нашей стороны больше. Представьте, вот такая потому что беспредел, потому что Минобороны сидит, мерятся деньги, а наши пацаны помирают. Пацаны! Вот у них, знаете, что самое интересное? Раньше учебка по две, там, по три, где-то даже по месяц пацаны занимались, понимаете? Занимались, тренировались, при тем, как, э, когда только началось, началось по... Сейчас пацаны не успевают приезжать на эти учебки. Контрактники, пацаны подписывают контракты, не мобилизованы Просто пацаны сами пошли за родину. А просто там они в натуре убивают. Они пришли два-три дня, они даже с автоматом разобраться не могут. Они не могут этот магазин перезарядить или там, я не знаю, этот автомат даже разобрать не могут, собрать их не научили этому. И все, их просто в Уралы на велики там и так далее, без разницы, на санки. И они поехали. Так что, что самое интересно, они не успевают садиться с земли передовой. Все, они ли 200, или 300. Бо проблеми є в путінській армії. Але звісно, давайте відверто пропагандисти про це мовчать, бо їм куди веселіше бризкати жовчу на адресу європейських політиків. А даремно, бо ж якби вони показали ці кадри, рейтинги їхніх брехливих ефірів злетіли. Я раніше не трусати. Надкад не дають команди.

І це ще не все. Адже протягом цього тижня я щодня, от повірте, кожного кожнісінького дня бачила в телеграм-каналах силу селену, відео, на яких вся правда і про армію Путіна, і про СВО. Получається, нам сказали сидіти чекати відправки э, на штурм, як э, показують реалії, що це путь в один кінець. Бо самі окупанти вже втомилися усе це замовчувати, навіть якщо їм за це може загрожувати переслідування? Один вопрос всім жителям Красноярска, Ачинска, сусідніх городов, других областей і так далі, Всей Росії хочу задати вопрос: чого боїтеся? Чого ви боїтеся? Ну, МВД, вот эти в погонах, ну що вони можуть зробити? Что они могут сделать? Ну-ка скажите, посадить, дать срок, По жизни не дадут в любом случае. Посидеть можно. А, боясь, да, видимо, за то, что можно сесть, да, получить уголовный, уголовный срок. Да? Понятно, понятно. Вот так. Вот так именно у нас э, живет почти вся страна. Вся. У нас нету людей с, с остальными яйцами. Нету. Зато все кричат Я русский да я там своими рогами потолок корябу, Я вся такая я вся такая мужчина, я там вся такая независимая женщина. Народ, я думаю, все прекрасно знают, что происходит на передовой, что э, происходит беспредел. Меня одного недостаточно. Недостаточно нас там пятерых, десятерых, даже тысячи нас не хватит. Почему не может вся Россия встать и залупиться? Я думаю, у каждого третьего, кто сейчас это увидит видео, обращение, у каждого третьего есть родственники там, сыновья, мужья и так далее. Внуки, есть сейчас они на передовой, сейчас они на передовой. правда. цікаве запитання, чого громадяни Федерації не можуть ось так, от взяти, піднятися і повстати проти режиму Путіна, хоча б щоб захистити своїх рідних. Але відповідь ми з вами знаємо, бо покірне стадо рабів з колін не встає, навіть коли уряд витирає об них ноги, роблячи цинічні подачки. І зараз ви зрозумієте про що мова. Бо нарешті покажу вам, так би мовити, родзинку цього випуску. Знаєте, з дна, звісно, на болотах стукають щодня, і я до цього звикла. Але ці новини вразили навіть мене, щоб російські матері завжди пам'ятали, куди відправили синів. Місцеві чиновники з єдиної Росії привітали їх з 8 березня символічними подарунками і подарували їм м'ясорубки. Так, так, ви все правильно почули. М'ясорубки, які будуть нагадувати про те, що сталося із сином на полі бою. До речі, напередодні цього параду благородності мер міста, партійні функціонери там різні, та волонтери пафосно заявили, що таким чином вони хочуть підтримувати матерів не словом, а ділом. Що ж, підтримали так, підтримали. Але знаєте, що мабуть таке найбільше вражає у всьому цьому? Це реакція самих матерів. Чи от як їх тепер навіть назвати? Я благодарю єдину Росію за подарки, за красивий букет і за подарили мені мясорубку, которая в принципі мені нужна. Я хотіла купить себе, а ви якраз раз вовремя мені її подарили. Я вас попросила, в принципі. Як вам напишіть у коментарях, цікава ваша думка, і не забувайте, що б там не відбувалося на болотах, а також на міжнародній політичній арені. Нам з вами своє робити. Тому продовжуємо підтримувати сили оборони і донатимо на збори, бо ми маємо бути надійним тилом, особливо коли наші партнери виявляються не дуже то надійними. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.